Вітаю вас, друзі, в ефірі програма, розмова на тему. З вами я, Юлія Анісімова. Сьогодні поговоримо на актуальну та болючу тему волонтерство та їх проблематика. Моїми гостями є Людмила Семенюк, волонтер громадського об'єднання, волонтери Жовтневщини та юрист Нона Надіч, голова громадського об'єднання, волонтери Жовтневщини». Я вас вітаю. Добрий день. Добрий день, Людмила. в мене питання до вас. Розкажіть, як почався ваш волонтерський шлях? З чого саме він почався? Ну, моего сына призвали, и он пошел. Но ну, я решила, что как бы дома сидеть я тоже не буду. И пойду следом за сыном. Ну, так и начала ездить туда. Как давно? Ну уже год. уже год. Не было ли вам страшно? Страшно и сейчас. Как вы боретесь со своим страхом? Ну, просто то, что нужно. Кто кроме нас, как говорится, так как и ребята говорят, кто кроме них. Так и мы говорим, кто кроме нас. Мы знаем, что они нас ждут всегда, что им нужна помощь. То, что мы можем оказать какую-то помощь, мы оказываем. Я знаю, у вас есть презент для Ноны. Можете сейчас... Да. Это ребята, Подписали Ноночки за то, что она делает для них, помогает продуктами, вещами, все-все ну, делает для них. И ребята подписали здесь все, куда мы ездим. Здесь и 28, и 72, и Киев 1, и, ну, и пограничники. Ну, в общем, все-все ребята, которые благодарят Нону за ее труд, за то, что она очень так помогает. Такие же флаги были переданы э, москаленко э, Виктории Викторовны. Такой же флаг был передан девочкам э, э, в этот э, в центр волонтеров. И первый хлеб зовут за это, хлебушек. Это те люди, которые вам помогают. Я да, Примерно? это те люди, которые нам очень помогают. Вот. Я предлагаю посмотреть вам. Сюжет з нашої с вами крайній поїздки о проблемах вручить. Навірно, ноначкину но, пожалуйста Дякую. Давайте посмотримо сюжет. Ще на початку поїздки, коли волонтери зупинились перепочити біля придорожнього ринку. Небайдужі продавці, дізнавшись, куди ми направляємось, почали зносити овочі та фрукти, вітаміни хлопцям на передову. Передавали їм привіт, просили швидше вертатись. Надо поддерживать наших ребят. Они же стараются вроде за нас там, как бы не было. Ну, государство наше не поддерживает их почему-то. Почему-то вот так получается. Ребята, держитесь, как бы там не было. Слава Украине, героям слава. Людмила кожну другу неделю ездит до зоны АТО. Там служит ее сын, там каждый воин став для родным. Людмила бывает там, куда не все волонтеры довозят гуманитарную помощь на самой передовой. Це больно і тяжело смотреть на ребят на уставши глаза, як вони під этими бомбежками. Нам дуже добре Знаете, Як говорится, в один поле не воїн. Москаленко Вікторія Вікторівна, Надіч Нона. Красноармійськ – це останнє місто, де люди живуть більш спокійно, хоча це третя лінія оборони. Далі передова. Всі бійці 28-ї механізованої бригади повинні були демобілізуватись ще 21 червня. У зоні антитерористичної операції вони знаходяться вже більш ніж 10 місяців. За цей час лише дехто був вдома по 8 днів. Не на камеру хлопці кажуть, що їм не доплачують кошти за участь у бойових діях. Звертались до начальства неодноразово, але результату немає. Іван з 17 березня служить на передовій. Його обурює ставлення держави до людей, які боронять її незалежність. Чого нас обманюють? Постійно нас, нас обманюють, офіцери, нас всі обманюють. От нам побільшали зарплату, наприклад, стільки-стільки нам платять наполовину менше, навіть на, на велику половину менше, Уже обманюють. От я питаю командира, де мій сухпай? Мені положено сухпай кожен день. Да, наприклад, я служу, мені треба сухпай кожен день. Нема. Я питаю, ну де він? А они, а что ты по кормят, кормлят? Як нам волонтеры проводисты. Ну, мне это очень, очень плохо. Скажите, пожалуйста, Людмила, изменилось ли вот прошло приблизительно месяц с того времени, как мы были с вами в этой поездке, изменилась ли как-то на сегодняшний день ситуация у ребят? Нет, ничего не изменилось. Те же самые проблемы. Так же самое не хватает овощей, фруктов, воды. Вещей не хватает, то есть формы. Все то же самое и осталось. Так же самое ребятам не дают ни отпусков. В принципе, сейчас вот 28-й начали давать отпуска. 10 суток это с учетом дороги. То есть некоторые 7, некоторые 8 суток всего лишь дома. Это за 11 месяцев. Дембеля не дают, зарплаты не доплачивают. УБД не всем выдали. То есть уже как бы должны были выдать, но они до сих пор ребята не получили. Вот ребята как бы ну, просят помощи, чтобы помогли им сделать эти УДБ, чтобы помогли там с зарплатами, ну, и все вот такие же проблемы остались, которые были, по-моему, даже еще хуже стало. но вы вот как юрист, как вы считаете, как ребятам бороться с этой проблемой с законодательной точки зрения? Ну <къем> на сегодняшний день у нас с законодательной точки зрения, в принципе, все прописано, однако существуют те практические проблемы, с которыми ребята сталкиваются каждый день. Во-первых, то, что они заняты, они находятся на передовой в горячих точках, им нет возможности самостоятельно писать запросы, получать ответы, формировать пакеты документов и обращаться за соответствующим получением статуса участников боевых действий и так далее, получать остальные все льготы, которые им положены. А сторонние лица, которые, ну, возможно, являются представителями, или, например, так как мы волонтерские организации, которые пытаемся эм, помочь в оформлении таких документов, э, на данный момент и сталкиваются с такими трудностями, поскольку та информация, которая необходима для сбора и подготовки пакета документов она является либо с ограниченным доступом либо конфиденциальной то есть она секретная и, естественно все э, ну, воинские части и военнослужащие они отвечают неохотно а иногда и не отвечают на эту информацию э, и не предоставляют Тех документов, которые необходимы. Поэтому, вот имея сегодняшний момент, обратиться к руководству нашей страны, к Генеральному штабу, с предложением о, о том, чтобы в каждой воинской части был назначен ответственный человек, который собирал независимо от того, человеку нужно, не нужно, обратился он, либо не обратился, собирал тот необходимый пакет документов, который потом автоматически переходил бы на оформление участников боевых действий и так далее. Поскольку ребята уже имеют большую проблему, что они на передовой, они защищают у них колоссальные проблемы там совершенно другого направления, даже после того, как они возвращаются, очень долго они собирают эти документы. Часто бывает такие проблемы, что неправильно в приказах написаны фамилии, личные данные. Очень часто такое, что не могут найти, потому что не все юридически грамотны и Практически они не запоминают, поскольку ситуация моральная, когда человек отправляет в зону АТО, она, но, естественно, сопровождается возбужденным состоянием. И в тот момент, я думаю, что человек не запоминает те приказы, те документы, которые, с которыми его ознакомливают. И потом у него возникает, ну, будем говорить, такая информационная блокада, что вот он не знает, с чего начать не знает, куда пойти и как дальше ему дойти до финала, чтобы получить все те э, статусы, на которые он имеет законное право. Так вот для этого я еще раз повторяю, пожалуйста, руководство нашей страны, э, возьмите <как> и назначьте своими внутренними приказами ответственных лиц, которые автоматически подготавливали бы такие документы, чтобы у наших ребят не возникало проблем при получении статуса участников боевых действий. Спасибо. Я знаю, что вы организовываете активных юристов для того, чтобы помогать вот с проблемами э, военнослужащих. Расскажите, пожалуйста, об этом подробнее. Ну, в, Николаевск, в, в Николаевской области, конечно, э, столкнулись очень много ребят э, с оформлением документов, и не только участников боевых действий, различные документы, в том числе оформление земельных участков, э, в том числе там, возможных каких-то не вовремя в выплатах денежных довольствий, либо вообще не в выплатах. Ну, жизнь она за собой влечет различные проблемы. И на сегодняшний день мы пытаемся, конечно, сделать такой центр, который... Ну, будем говорить, в ускоренном порядке помогал бы ребятам защитя, защищать их права нарушенные. На сегодняшний момент мы проводим такие защитные действия, однако они, будем говорить, не так результативны, потому что воинские части не идут на полный открытый контакт. И это все-таки, ну, много говорить, такой ставит между нами баррикаду, которая потом приносит ну, не то что проблемы, но негативные последствия для наших воинов и защитников Родины. Подмила, скажите, пожалуйста, вот э, относительно ситуации проблематики военных, то, что было год назад и сейчас, стало ли легче или наоборот появились все новые проблемы в помощи ребятам в зоне АТО? Да, появились небольшие проблемы, так как у нас э, очень много оказалось волонтеров, э, неизвестно откуда они взялись и неизвестно куда и что они возят. То есть представляются волонтерами, собирают, и то есть ребятам это не приходит. И, и куда это все девается, никто не знает. И уже как бы народ уже просто уже доверия нет. Вот поэтому как бы вот сейчас немножко вот такая вот проблема у нас, то, что приходишь, а мы вот уже отдали, а мы собирали, а мы отправили. Приезжаешь к ребятам, ребята, говорят, никто к нам не приезжал, никто нам ничего не давал, никто нам ничего не привозил. Вот. И вот такие вот э, стычки у нас очень часто бывают. Но выявить этих псевдоволонтеров нам пока не удается. А вы уже предпринимали попытки как-то их найти? Может люди, которые говорят, что они помогают, отдают? Да, мы оставляли свои номера телефонов, чтобы как только они появятся, чтобы нам звонили. Но пока звонков не было, пока никто ничего не сообщал. Как давно вы узнали о том, что существуют вот такие волонтеры, которые по факту не помогают? Ну, уже, в принципе, месяца три. Вот это. Скажите, я правильно понимаю, то есть они на передовую не возят или они вообще просто помогают и пропадают? Помогают и пропадают, получается так. То есть вы то связывались есть. не только с вот куда вы ездите, на 28, на Киев 1. 72, морпехи. Морпехам он сейчас, девочки с Мариуполя, мы связались с ними, они тоже им стали помогать. Потому что у нас ну как бы 21 точка мы с Аленочкой не можем их тоже всех обхватить, хотя пытаемся, благодаря Ноне, благодаря Москаленко Виктории Викторовне, мы пытаемся это как бы всех, всем уделить внимание, всем отвести продукты питания, ну, по списку то, что они просят, там форму, там, пытаемся это все завести, но ну, очень большое количество ребят, которые вот он просят помощи просто на сегодняшний день. Я правильно понимаю, ребята там уже вас знают в лицо, знают, что вы с Николаем. Да. И говорили, говорили ли они о том, что вы единственные, кто не приезжает, кроме еще вот двух ребят, которые э, регулярно всегда на своей собственной машине ездили в зону АТО? Да. То есть да, получается... Ну, да. Нана, скажите, как вот можно бороться, э, ну, я не знаю, может быть, подавать в суд на таких псевдоволонтеров. Как бороться с такими людьми с точки зрения законодательной базы? Ну хочу сказать, что те люди, которые приняли решение помогать идти в таком направлении, волонтерском, да, они все открыли организации, они все легализировались, они имеют определенный статус для такой деятельности, которой вот мы занимаемся. И все те, кто, будем ну, говорить, направлен на помощь, они все легализированы. Те люди, которые, нелегализированы, вот они либо прикрываются кем-то, либо, ну, я не знаю, какими-то своими другими способностями очаровывают и получают какие-то награды за это, либо материальные ценности. Вот, и как с ними бороться? Ну, на самом деле это, конечно, большая проблематика, потому что определить, ну, естественно, когда человек приходит, у него спрашивают, какой... Какой вы представитель, какой организации, какие у вас есть на это документы. Все наши сотрудники, вот, ну не сотрудники, это, будем говорить, волонтеры нашей организации, они не имеют удостоверения, в котором все наши данные, наши организации. В этом году открыли доступ к единому реестру физических и юридических лиц. Соответственно, каждый человек, который имеет возможность, видят наши документы, имеет возможность зайти в реестр и проверить, легализированы мы либо нет. Вот это есть тот показатель, который говорит о том, что мы работаем в соответствии с законом, ну, ну, и, соответственно, мы работаем на благо. Я не думаю, что те люди, которые приходят и обманным путем как-то ну, будем говорить, приносит вред и нашим военнослужащим, и нашим гражданам, которые доверяют, передают продукты, вещи и так далее. Они легализированы. Я думаю, что эти люди не легализированы. Я думаю, что просто в таком случае необходимо брать данные, телефоны, ну, соответственно, там, устанавливать личность по паспорту либо какому-то другому документу и передавать, если не в правоохранительные органы, то хотя бы волонтерские организации, чтобы мы понимали наши, будем говорить, местные проблемы как можно отличить, как должно выглядеть, как должно выглядеть удостоверение волонтеров, чтобы люди вот попросили, да, вот как как вам верить и человек предоставляет вот у меня есть удостоверение волонтера да это возможно и как должно выглядеть настоящее удостоверение ну как такого же ну четкой формы у нас нету каждый mm -hmm. готовит удостоверение по по своему формату mm -hmm. шаблону форме и так далее у нас в нашем удостоверении указано название организации полное указан кто является руководителем указаны полностью данные человека с, с, ну, с указанием паспорта, то есть сопоставить удостоверение и паспорта гражданина Украины, который подделать очень сложно ну, можно автоматически, потому что человек, который приходит в организацию, либо к гражданам, он, естественно, с собой имеет и удостоверение, и паспорт. Вот. И на обратной стороне наших удостоверений указаны телефоны руководителя нашей организации, где фактически круглые сутки я отвечаю почти на все звонки и сообщаю любую информацию, принимаю любую информацию и так далее. Также, когда мы работаем с организациями, мы предоставляем им копии, заверенные надлежащим образом наших правоустанавливающих документов, и, которые выданы юстиции, выданы регистрацией службой, в том числе статистикой, науговой и так далее. То есть как такового четкого шаблона удостоверения нет. нет? Это в вольной форме, каждая организация его составляет. Но я правильно понимаю, есть обязан быть обязательно штамп? Конечно, обязательно должна быть печать и полное название организации с указанием кода и которое конкретно отличает и указывает на то, что существует такая организация. Скажите, пожалуйста, кроме вас в Невом районе, есть ли еще волонтеры? Конечно, у нас, я вам хочу сказать, что мы легализировались, но однако у нас в районе работают, ну как вам объяснить, люди, физические люди, например, там предприниматели, даже Священники очень часто помогают и передают. Я не могу сказать, насколько они возят на передовую, но общаясь с ними, я часто слышу, что они передают продукты непосредственно у нас 79-ю. То, как они могут это делать, да, они это делают ну, где-то ближе. Они понимают, что ребята, которые 79-й будут отправляться, они будут иметь больше возможностей передать на передовую и так далее. Это, ну, как бы сказать вам, волонтер это же не является э, профессией, это является призванием. И тот человек, который сделал одно, два, три хороших дела, это уже волонтер. Расскажите, а знаете ли вы статистику, как же в ней районе обстоят дела с военными, с теми же удостоверениями, с их прибытием и отпусками? Значит, постоянно мы связываемся и... Э, с районным военным комиссариатом, с сотрудниками, которые занимаются такими вопросами, также с ребятами. У нас в Жевневом районе существует и действует организация ветеранов и участников АТО, руководителем которой является Александр Кротик. Совместно мы сейчас проводим ну, разные акции, в том числе возможности выделения жилья ребятам, участникам, там, получения земельных участков, совместно с таком, будем говорить, ну, с таким меморандумом или соглашением районной администрации, а также предпринимателем Карпенко проводится сейчас изготовление технических документаций больше, чем 50 участникам АТО с помощью оплаты только технических говорить, затрат на изготовление документации проектов отводов земельных участков. И мы пытаемся довести этот проект таким образом, чтобы наши защитники получили и участники АТО получили земельные участки беспроблемно и бесплатно за счет спонсорской помощи и за счет даже в том же числе волонтерской помощи человека, который делает проекты землеотвода. Спасибо. Людмила, я знаю, вы несколько дней назад буквально вернулись от ребят, вернулись из АТО. Расскажите, как прошла ваша поездка, все ли было в порядке, что вы возили, хватило ли их того, что вы отвозили на их запросы? Ну, да, мы отвозили продукты питания, возили одеялы, подушки, матрасы, потому что ребята спят на земле. Э -э вот, э водичку возили им, соки. Ну, ребятам хватило. Единственное, конечно, первый раз вот за год, что я, что Алена, мы немножко подали слабости, мы расплакались. Когда приехали на 57-ю, это под самой горловкой ребята стоят. То есть там боевые действия, и увидели там детей. То есть это ребята 19, 20, 21 год. Мы когда их увидели, мы не выдержали, мы разревелись просто с ней. Мы рыдали. Вот, и, ну, реально видеть детей там, это очень жестоко, конечно. И сразу на передовой. То есть там идут очень жестокие бои, и ребята находятся там. И это при том, что у них там тоже проблема с питанием, проблема с водой. Вот что-то просили довести. Что им сейчас больше всего требуется? Чего не хватает? То, что продукты, mm. вода, как бы, ну, это все время не хватало, это очевидно, что-то еще просят. Ну, вот на последнее время, кроме продуктов, питания и воды, больше такого ничего. Ну, бывают единичные случаи: вот как танковая один, да, там ребята ходят в шортах футболках там, кто в майке, кто в футболке. То есть у них нет вещей. То, что у них было, оно уже разлезлось, э -э, берц нету. Ну Ноночка уже как бы уже собрала вещи туда, то есть пошились эти штаны, э -э, футболки нашлись и будем завозить ребятам. Еще одно меня поразило, когда я сидела дома, разговаривала с сестрой, я говорю, вот ребятам не хватает там матрасов, там подушек, одеял. Услышал мой племянник, это Кулик Ярик, он подскочил, побежал по улице Восточную, перевулку восточного на старом водопое, собрал бабушек, дедушек, там одеялы, подушки, принес это, говорит, это все ребятам. Просто вот какое у нас поколение растет, то есть у них уже душа болит за солдат. Ему 10 лет, а он уже думает о ребятах, которые там. Он там и варенье поприносил, продукты питания, то есть говорит, это все... И вот сейчас каникулы, да, он старается, там вот у нас, мы раз в неделю, раз в две недели мы ездим в Бату с Аленой, и он старается рисунки рисовать. Сейчас же каникулы, ребята ждут. И вот он рисует эти рисунки, передает постоянно мальчишкам. Они довольны, ждут этих рисунков. Спасибо большое. К сожалению, наше время не резиновое. Нам нужно но на финальное слово. Вам, пожалуйста, если вы желаете обратиться к телезрителям, может, ну, в первую очередь я хочу поблагодарить тех ребят, которые нас сегодня защищают, которые не жалея ни жизни, ни здоровья, стоят на передовой, не учитывая всех тех трудностей, которые имеют с нашей стороны. Мы приложим все усилия, чтобы вам, чтобы быть к вам ближе, чтобы помочь, доставить все, что нужно. Мы вас любим, ждем, и я думаю, что победа наша будет очень скоро. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас, за те, що ви розповіли про проблему, які зараз існують. Я думаю, вона не одна. Я маю надію, що все ж таки все це закінчиться. І я дуже вам дякую. Я нагадую, що в студії працювала Юлія Анісімова. До нових зустрічей на телеканалі Миколаїв.